Наш генеральный спонсор вот. Куда поехали? Мы поехали искать новые ощущения. Что, вот прибыли на место, увидели большую щуку, три щуренка маленьких. Тут же все за удочки схватились, надо рыбачить всем сразу стало. Хорошо, в лагу вообще тишь да гладь. Вода как зеркало почти. Сейчас поедим, пообедаем, перекусим и пойдем ягоду посмотрим. Так что все, отдых начинается у нас. Чайничек вот кипит уже у нас, рыбачок он рыбачит потихоньку, балласт наш, или баланс, балансир, можно. Привет. Так, все, чайничек поставили, греется. Пирожочки там, яички. Сейчас перекусим. И пойдем за ягодой. А так отдыхаем, очень нравится. Лог прям очень по душе всем пришелся. Понравился всем. Погода шепчет. Просто сказочно вообще. Ручеек шумит. Костерок. Тут же смородина рядом. Сейчас будет чай со смородиной. Все, в общем, очень здорово. Все, готово? Чай попили. Собрались всем. Пойдем ягоду смотреть. У нас тут небольшой привальчик сделали. Там он водопад. Просто чудесное место. Вот черничка маленькая. Пошла брусника попадаться. Владимир, наш генеральный спонсор. Дмитрий, здравствуйте. Лакшта, и видать деревья. Немножко привальчик у нас. Вот, рука у меня уже, ягода есть. Забрались на гору. Лучше не улыбайся, Серега. Просто вообще... Ягода есть.
Все, уже настал второй день. Приплыли поближе к подпору. Встали на чудесное место такое. Ложок нашли. Чудесненький. Пацаны рыбачат там. Начали уже. Спиннинги покидывают. Сейчас подумаем, что дальше будем делать. Наверное, до подпора дойдем. Осторожно. Здоровое, да, по-моему, лежит. Падла, мы его не... Нет. На камнях, ну. Столкнем его. Ну-ка. Завал. Что-то по бревну прошлись. Огромная мамка. Что? Огромная мамка какая-нибудь прячется под бревнами. Думаешь, позакидывать здесь? Кто-то идет еще. А? Ну, кто-то идет. Сзади? Спереди, наверное. Плескается, плескается. Вон там, но. О, так это парни. Что они будут делать? Они просто пройдут это место, мне кажется. Смотри, что делают.
Ты посмотри, что делают. Делали. Ну вот мы и дошли до Кантигира. Вон он бежит, уже течение здесь, речка, все. Первый раз тут, никогда не были до этого. Все очень довольны. Тяжеленько. Поймали. Никого.